Всем привет! Сегодня мы с вами будем вязать повязку с кошачьими ушками из плюшевой пряжи, и я желаю всем приятного просмотра. Для этой повязки я буду использовать плюшевую пряжу, название я подписала, и буду использовать крючок номер 5. И я буду вязать на обхват головы 56-58 сантиметров. Размер можно регулировать, для этого нужно лишь провязать меньшее количество рядов. И теперь для того, чтобы начать вязать, берем нить и располагаем ее вот таким образом. И придерживаем. Теперь берем крючок, подкладываем его под низ нашей нити и проворачиваем. Далее нам нужно набрать 10 воздушных петель. Это делается вот таким образом. Я крючок завожу под нить и ее начинаю протягивать через петлю на крючке. Набрали первую петлю. Далее опять крючок завожу за нить и подтягиваю через вот эту петлю. Набрали 2 воздушные петли. Далее опять завожу крючок под нить и подтягиваю ее через петлю. Таким образом я набираю 10 петель. Ширина моей повязки будет 7,5 сантиметров. Если хотите больше, соответственно, нужно набрать больше воздушных петель и провязывать больше столбиков. Я остановилась на такой ширине. И теперь мы будем провязывать полустолбики. У нас получится 8 полустолбиков. Для этого я делаю накид. Он делается вот таким образом. И теперь вязать мы будем в 3-ю воздушную петлю от крючка. То есть отсчитываем 1-я, 2-я и вот 3-я петля. Завожу в нее крючок. Далее подхватываю рабочую нить вот таким образом и вытягиваю. На крючке у меня 3 петли, 1-я, 2-я, 3-я. И теперь я подхватываю нить рабочую и прохожусь через все 3 петли на крючке. Первый полустолбик готов. Опять делаю накид вот таким образом. Нахожу следующую воздушную петлю, ввожу крючок, подтягиваю нить. На крючке 3 петли. Я подтягиваю рабочую нить и прохожусь через все 3 петли. Опять делаю накид. Нахожу следующую воздушную петлю. Ввожу в нее крючок. Вот наша рабочая нить. Подхватываю ее. И опять подхватываю рабочую нить и прохожусь через все 3 петли с крючка. Довязываю так до конца. Наши 8 столбиков готовы, и теперь мы приступаем ко 2-му ряду. Но для начала сделаем 2 воздушные петли. Это петли подъема. 1-я и 2-я петля. Теперь вязание разворачиваю на изнаночную сторону. И далее мы будем вязать за заднюю стенку петли. У наших столбиков есть передняя стенка петли и задняя. Мы будем подхватывать только заднюю. Таким образом делаю накид. Завожу крючок за заднюю стенку. Нить подтягиваю. И провязываю опять полустолбик. Далее опять накид. Нахожу следующую стенку петли, именно заднюю стенку. Подхватываю нить и провязываю. И таким образом опять провязываю 8 полустолбиков, то есть до конца ряда. Довязали уже 2-й ряд до конца. И опять набираю 2 воздушные петли подъема. Вязание разворачиваем и опять вяжем за задние стенки петли 8 полустолбиков. И таким образом я провяжу 31 ряд. Увидимся, когда все будет готово. Я провязала 31 ряд, что равняется 47 сантиметрам. Теперь нам остается соединить начало и конец вязания.
Для этого я ввожу крючок в последнюю петлю, которая у нас здесь есть, а на противоположной стороне я ввожу крючок вот сюда, в начало вязания. И теперь нам нужно будет провязать соединительные столбики. Для этого я вытягиваю нить и прохожусь через петлю, которая на крючке. Далее мы будем соединять задние стенки петли от конца вязания и стенки воздушных петель от начала вязания. Ввожу крючок за заднюю стенку петли, теперь вот за эту петельку нить вытягиваю и прохожусь через все 3 петли на крючке. Далее опять ввожу за заднюю стенку петли крючок, воздушную петлю от начала вязания, подхватываю нить и прохожусь через все петли на крючке. И повторяю так до конца. И у нас должно получиться вот так. Далее нить вытягиваю и обрезаю. Кончики нити нужно будет спрятать в изделие. И для того, чтобы закрепить нить, ввожу крючок в петлю. Далее подхватываю нить, вытягиваю и делаю вот такой вот узелок. Аккуратно затягиваю. Теперь эту ниточку можно через несколько столбиков протянуть и далее обрезать. Вот таким образом. И вот эту нить обрезаю. И вот так у нас получается. Далее приступаем к вязанию ушек. Я одну уже связала. И для начала делаем кольцо амигуруми. Для этого берем нить и кладем ее вот так. Далее рабочую нить располагаю на пальце вот таким образом, чтобы получился вот здесь крестик. И его придерживаю. Далее берем крючок и заводим его в наш круг. Теперь подхватываем нить. И далее опять подхватываем нить. То есть я уже рукой придерживаю рабочую нить. И вот таким образом затягиваю ниточку в петлю, которая у нас была на крючке. Теперь можно отпустить и вот этот короткий кончик вытащить из круга. Все. Теперь мы будем вязать в сам круг. Но для начала нам нужно набрать еще 2 воздушные петли. Первая и вторая. Далее нам нужно будет провязать 8 столбиков с одним накидом. Делаю накид, завожу крючок внутрь круга и вытягиваю рабочую нить. У меня на крючке 3 петли. Я сначала провязываю только 2 из них и далее еще 2. Первый столбик с одним накидом готов. Далее опять делаю накид, завожу крючок внутрь круга, нить подтягиваю. У меня 3 петли на крючке, я провязываю сначала 2, а потом еще 2. И так нужно повторить еще 5 раз. И у нас должно получиться вот так. Если немного загибается, то это ничего страшного. Круг можно уже затянуть. Первый ряд у нас полностью готов. И теперь набираем 2 воздушные петли. Первая, вторая. И вязание разворачиваем. Теперь вот сюда, где у нас первый столбик, провязываем 2 столбика с одним накидом. То есть делаю накид, ввожу крючок, делаю первый столбик, опять делаю накид и сюда же провязываю второй столбик. То есть мы сделали прибавку. Далее нам нужно провязать 3 столбика с одним накидом. Накид, нахожу следующий столбик и провязываю столбик с одним накидом. Далее накид, нахожу следующий столбик,
провязываю уже второй столбик с одним накидом. Накид, и нахожу следующий столбик, провязываю третий столбик. И теперь вот сюда, в следующий столбик, для начала нам нужно провязать 2 столбика с одним накидом. Делаю накид, провязываю первый, делаю накид, сюда же провязываю второй столбик. Далее нам нужно провязать столбик с 2 накидами. И это делается вот таким образом. Делаю накид и еще один накид. Теперь ввожу крючок сюда же, туда, где мы провязывали 2 столбика с одним накидом. Вытягиваю нить. И теперь провязываю сначала 2 петли. Далее подхватываю рабочую нить, провязываю следующие 2 петли. На крючке у нас осталось 2 петли, и их провязываем. То есть за 3 захода мы провязываем столбик с 2 накидами. И теперь сюда же нам еще нужно сделать 2 столбика с одним накидом. Накид, провязываю сюда столбик, накид, и сюда же еще один столбик. То есть у нас таким образом формируется ухо. Далее нам нужно провязать 3 столбика с одним накидом в каждую из петель. Накид, провязываю первый столбик, в следующую петлю провязываю второй, и вот сюда в третью петлю провязываю третий столбик. И теперь вот сюда, где у нас воздушные петли, за стенку воздушной петли нам нужно провязать 3 столбика с одним накидом. Накид, нахожу вот эту стенку, провязываю первый столбик. Далее сюда же, за эту же стенку провязываю второй столбик. И сюда опять провязываю уже третий столбик. Теперь обрезаем нить, но так, чтобы нам хватило ее для пришивания. Далее ниточку вытягиваем. А если хотите более объемные уши, тогда можно сделать для каждого по 2 детали. Вот так их сложить и так же, как мы делали на самой повязке, соединить их соединительными столбиками вот здесь вот. И теперь нам остается только пришить уши. Одно я уже пришила. И теперь пришиваем второе на расстоянии 7 сантиметров от первого. То есть вот здесь. Теперь нам нужно будет поочередно подхватывать полотно, а дальше ухо. И пришиваем мы посередине самой повязки. После того, как ухо полностью пришили, нить выводим наизнанку и ее закрепляем. И вот такая повязка у нас с вами сегодня получилась. Если вам понравился ролик, то ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал и до скорых встреч. Всем пока!